Перед началом видоса я бы хотела сказать то, что этот видос оборвался очень резко, потому что у нас пошел очень жесткий ливень, и нам пришлось пойти домой. Но, в общем-то, если вы хотите, чтобы я еще раз вернулся на ту базу и заснял для вас парочку видосов, то пишите в комментариях. Еще бы я вам хотела сказать то, что я уже написала сценарий к одному видео. Это будет история, как меня спалили с продажи в школе. Если вы хотите, чтобы я заснял этот видос, то пишите в комментариях. Или когда наберется 4 лайка, то я засниму этот видос. Ну, в общем-то, погнали к видосу. Всем привет, и сегодня мы с моим другом отправились в лес, чтобы показать вам, как надо выживать. Да? Да. Ну и, в общем-то, прямо сейчас мы идем за... Зачем? За еловыми ветками и за берестой. Сейчас идет дождь. Вот. Поэтому тут все мокрое. Костер будет развести проблематично. Блин. На самом деле надо это все с экшн-камеры снимать. Потому что, сейчас дождь. И подскользнулся вообще как ни хрен делать. Вот, но у меня есть как бы экшн-камера, да, но крепления на голову нет. Ну или хотя бы как минимум на грудь. Вот. Хотя было бы очень хорошо, если они были. Так, вот мы уже нашли наши запасы. Сейчас мы их возьмем и уже отправимся на нашу базу. Так, короче, сейчас мы собираем бересту. Ну, не знаю, по-моему, вот это получше будет. Хотя тоже херовая. Так. Нам нужно, в принципе, много, потому что сейчас будет сложно развести костер, даже с таким количеством бересты. Так, вот Ваня набрал сколько. Вот. Так, давайте. Вот, кстати, мы там набрали ели уже. Вот, и сейчас уже будем разводить костер. В общем-то, сейчас я пойду по вот этому дереву. Оно очень сильно шатается, и это будет над рекой. Река где-то глубина сантиметров 30. Все, теперь ты. Ванек говорит, то, что надо быстрее разводить костер, то, что у него то, что у него замерзают ноги, ну, у него там, тапки такие, не очень. Вот, но оно и понятно, потому что сейчас, очень холодно, когда дождь обычно, Ваня упал, Вот. Ну, в общем-то, мы уже почти подошли к нашей базе. Хорошо то, что где вот мы сделали базу нашу. Это улитка. Хорошо, где мы сделали нашу базу, это то, что там не достает этот дождь. Практически. Сейчас посмотрим, что там с нашей базой. Мы ее сделали 3 дня назад. Вот. Ну, это, наша новая база. Мы перебрали со старой, потому что там уже как минимум надоело. Вот. Бляха-муха, еще много идти. Да, И постоянно так вытирать. Это дисплей, потому что идет дождь. Вот. Ну, ничего. Мы уже почти подошли. Конечно, вообще, жесть. Все, я вижу. Вот. Вот наша база. Так. Здесь сделал я потолок. Вот здесь были раньше листья, но был ветер и, их сдуло. Так. Здесь у нас лежит бутылка, чтобы тушить костер. И вот там сделал Ваня крышу, но она уже, по-моему, вообще в жопу сломана. Так. Ну, вон там мы сидим, вот здесь костерок. Так, теперь вот здесь вот у нас речка. Кстати,
Я туда в прошлый раз посадил эти... Как их? Ну, такие шарики. Где они? Фак, нету. Ладно, может, и сожрал кто-то. Ну, в общем-то, сейчас мы будем обустраивать нашу базу и делать костер. Что Ваня уже и делает. В общем-то, пока мы шли, мы нашли получше дерево, вот, которое береста светлое, то это с того дерева. Вот. Короче, сейчас будет туториал, как же сделать хороший костер. Вы просто берете кучу бересты, кучу еловых веток любого вида. И главное, чтобы они были сухие, у нас они более-менее сухие. И просто поджигаете. Кстати, я забыл, наверное, сказать, что у нас еще один коробок спичек. Я его достану сейчас. Так, ну я думаю, надо поджигать уже. Ванек, засними. Так, ну, в общем-то, лучше поджигать с этой стороны, я думаю. Мы еще палочек не поставили. Нормально. В смысле, так вот у нас еловые. Там, да. Так. Вот, ну, в принципе, сразу начинает захватываться уже еловые этим иголки. Можно в самое пекло засунуть еще. Ну, можно засунуть в самое пекло еще иголок. Да, Ванек подкидывает, красава. Вот. Тут немного потухло, но оно еще разгорится там, потому что там много бересты. Вот. И мы к вам вернемся, когда уже все разгорится. Ну, в общем-то, у нас уже разгорелся костер. И я вам хотел сказать то, что мы придумали с Ваньком новое шоу, так сказать. В общем-то, прикол будет в том, что вот эта вот река, которую я вам показывал, вон там. Вот, там как бы два берега, да. И на одном будет выживать Ванек, и на одном буду выживать я. Он, скорее всего, будет снимать на телефон, а может и просто будет выживать. А может и без телефона будет выживать. Но, в общем-то, мы это как-то придумаем, как-то сделаем. В общем-то, пишите в комментариях, хотите вы, чтобы мы это снимали или нет. В общем, сейчас у нас была проблема небольшая. У нас потух костер, вот, и Ванек придумал идею взять много маленьких палочек. Взять много маленьких палочек, вот, и разводить с помощью них костер. И у нас уже получилось вот это. В общем, можно сказать спасибо вот этому парню. Он очень старался, смотрите, как он испачкался. А я просто сидел и ничего не делал. Вот, но зато, ну вообще я ничего не делал, да. Вот, Ванек красава. Да. Вот. Ну, в общем-то, мы тут сидим, не знаю, что будем делать. Еще что-то, наверное, придумаем. Дождь. Да, дождь переждем и будем, наверное, где-то гулять. А пока посидим тут, поотдыхаем, погреемся.